наш камин, который был закончен к этому Новому году, 2022. Очень интересный получился и очень натуральный. Рядом с ним поставили елочку. И вот так вот получилось нарядно. Вот как смотрится огонь. Образован паром водяным и подсвечен лампами, купленными на Алиэкспресс. Бюджет камина порядка 3-3,5 тысяч рублей, если считать и краску, и кисточки. Очень недорого. Делается все просто руками, пилой. Ну, правда, вот решеточку я спаял из медной проволоки, из обрезка кабеля. Отжег ее горелкой, отковал молотком, согнул. Медь становится очень мягкая. После отжига нужно ее накалить до красна и просто опустить в воду. Становится очень мягкая, мягче, чем алюминиевая проволока. В вечернее время он работает как ночник и как увлажнитель. Какие-то там потрескивания и пощелкивания, даже эффект камина напоминают. Вот такие вот гипсовые львы были привезены с Крыма, если не ошибаюсь, с Никитского ботанического сада. Управление камином осуществляется вот за вот этим вот кирпичиком. Вот он сделан на кусочки лезвия, приклеил, и два магнитика. Раз, два. Здесь регулировка пара, количество пара и включение и выключение. Просто прикладываем площадочку и все. У нас не видно никакого управления, остается только камин. Обклеил я его гипсовыми кирпичиками. Покрасили красочкой. Вот так вот смотрится. Верх делал обычная сосновая доска. Обжег горелкой, заброшировал латунной щеткой. Вот такой вот перламутровый эффект получается. Очень интересно, очень красиво. Никаких масел, никаких лаков. Просто вот такая фактура. Если ее попробуешь, то прям вот каждую прожилочку чувствуется. Очень приятно. Очень здорово смотрится. Но есть в нем маленький секретик еще. Если поднять вот эту крышку, то здесь мы обнаруживаем, та-дам, 3 отсека. Центральный отсек — это шоколадный. Хранится разный шоколад, конфеты. Правый отсек с крепкими напитками. И левый отсек под вина. Ну, еще не заполнил, но думаю, что будет заполнено. Мне кажется, интересная такая мысль. Закрываешь. Камин сделан из ОСБ плиты. Ушла примерно 1 плита. Какой-то кусочек остался. Точно не скажу. Сзади предусмотрены 2 технологических объема. В одном из них установлен блок питания, вентилятор. А в другом просто собраны провода, удлинители
вот такой вот камин сзади. Ну, особо ничего интересного. Гораздо интереснее то, что находится внутри. Внутри у нас находится емкость для воды, выполнена из обычного пищевого контейнера. Значит, вот так вот у нас решеточка снимается, просто она вставляется и очень легко отсюда вынимается. Два таких усика сделаны и просверлены просто отверстия. Вставляется, никуда она не девается, никуда не теряется. Чтобы попасть в отсек под углями, сдвигаем вот эту площадочку, вот берем, и у нас открываются очень-очень яркие лампы. Стоит 3 ярких лампы, они куплены на Алиэкспрессе. Это специальные лампы для каминов. Интересны они тем, что когда на них смотришь под прямым углом, то видишь какой-то красно-оранжевый цвет, а под другим углом желтый. За счет этого пар подсвечивается таким интересным образом, очень похоже на огонь. Вот наш каминчик внутри. Это вот обычный пищевой лоток, ну, примерно сантиметров 15 на 20 на 15. Сверху вентилятор от старого блока питания установлен. Сейчас покажу то, что стоит внутри, в самом контейнере. Вот как это все выглядит в выключенном. Лампы погасил. Можно немножко рассмотреть, как они. Вот навожусь на них сверху. Они становятся оранжевыми. Сдвигаю угол обзора. Желтыми становятся. И вот такие вот они вот интересные, эти лампы. Они немножко пришли разными по своей тонированности. Ну, это особо ничего страшного не производит. Вот вентилятор маленький, кулер. Обычный 12-вольтовый. Здесь у нас на крышку закреплен сам пьезоэлемент, который производит испарение. Вот на синенькой трубочке и пробка от шампанского. Это сделан у нас герконовый вот такой вот датчик уровня. Вот здесь есть дырочка, и вот там магнитик такой стоит в силиконовой трубочке. Как только у нас уровень падает, отключается система подачи питания на вот этот пьезоэлемент. Купленный тоже на Алиэкспрессе, порядка 500 рублей он стоит. Вот. Это значит, что нужно долить воду. Сбоку защелки я оставил, а вот эти вот защелочки срезал. Вот здесь вот, если видно, вот я их удалил. Они не нужны, они неудобны потом. Сделал из кусочка линолеума и самореза вот такую вот заглушку, и сюда вставляется воронка, в нее наливается вода до определенного уровня. Лампы тоже на Алиэкспрессе покупал, стоят порядка 600 рублей за 3 штуки. Внутри обклеено кирпичиком гипсовым и покрашено черным цветом. Вот такое вот устройство. Сами угли сделал из пены монтажной, обычная монтажная пена. Вот ее напенил на кусочек ОСБ, пропилил отверстие для прохождения пара. Ну, дальше уже творчество акриловыми красками. И вспоминаем, как это в костре выглядит. И раскрашиваем по своему усмотрению. Вот так вот это все выглядит. Очень эффектно смотрится. Вот глаз не отвести.
Первое время, как только собрали этот камин, не смотрели вообще телевизор, просто сидели в камин смотрели. Очень похоже на огонь. Ласкает глаза. Очень-очень приятно. Вот немножечко сейчас убавлю пар. Такой вот получается тлеющие угли. Сделать достаточно просто. Большое спасибо за просмотр. Подписываемся, ставим лайки. Пока-пока.